Мы обсудили ряд проблем и касательно всех отраслей, как это нашего сотрудничества, начиная с железной дороги, кончая авиацией, совместной работы в портах, сквозных тарифов и будущего для украинских и российских пассажиров, которые наше министерство, наше министерство попытаются сделать максимально комфортно. Мы подвели итоги очередному этапу развития российско-украинских отношений в области инфраструктуры, в области транспорта. Действительно, нам есть о чем рассказать пользователям этой инфраструктуры и грузоотправителям, и нашим пассажирам. Очень удачно заработал маршрут железнодорожный Москва-Киев. Эффективно работает паромная переправа, как пассажирская, так и для железнодорожной, для грузов через Керченский пролив. Но в то же время есть новые задачи, есть необходимость ускорения железнодорожного сообщения, увеличения частот на авиационных маршрутах между Москвой и Киевом. Поэтому мы и в дальнейшем будем плодотворно сотрудничать, развивать нашу инфраструктуру для удобства пассажиров и бизнеса.